школе, когда была долгая перемена, мы с подругой пошли в столовку. Короче, прозвенел звонок, она не успела купить. Подожди, ща, 5 минут. Прошло 5 минут, мы выходим, все пусто, весь коридор пустой. И мы не знаем, в каком кабинете у нас предмет. Я говорю ей, ты знаешь? Она говорит, нет. Главное спросить не у кого, никого нету, все наши в кабинете. В каком, мы не знаем. 15 минут мы ищем кабинет. Пришли классные руководители. Скажите, пожалуйста, где кабинет? Она нас чуть ли тапком не долбан. Сказала, где кабинет, еще минут 10 мы до него шли. В итоге я стою и говорю, может, тогда вообще не пойдем. Давай прогуляем. Причем мы стояли прямо за дверью. Тут выходит одноклассник в туалет. И мы ему, тихо, ни слова. Мы так и прогуляли.